От, дві хвилини збирались приїхати на почту, нам з Італії допомога прийшла, і ми приїхали, хотіли приїхати її отримати. І на дві хвилини не встигли. До, до цього. Військова адміністрація нам надала техніку, наші хлопці сіли, ну, допомагають, бо в нас вже опит є. Сегодня меня, я же говорю, что ангел-хранитель, наверное, просто оберег. Я должна была сегодня пойти в 10 часов, мне надо было корм для животных покупать. И я просто не пошла, вот что-то меня остановилось. И тут получается прилет, а потом уже через часа два. Что? Я сразу начала звонить своим знакомым, близким девочкам, кто в эко там работал, но никто не отвечал. Я не знаю, что с ними сейчас. Что мы плануем Брать клеенку, забивать. Если не дадут ОСБ, значит будем забивать клеенкой. И... и как рвануло, полетели у меня в зале и карнизы и все пос... внутри. Кухня окно раз, одна секция где открывается на проветривание разбилась, балкон он разбили, все полетело этой вот этой доси, вот нашу мусор никак не не уберусь. Мне позвонили, сказали вот, твоих соседей окна побили, приди посмотри. Наша тут я средняя квартира, а это вот вот здесь боковая. Люди в основном думают лежать будем. А вы что думаете? Я тоже думаю. Но ну, вот сейчас звонят дети, надо, наверное, на уезжать.